седина в моей короне, брешь надежной обороне. Поздней ночью край вороньи сердце бередит. Древний тополь лист уронит, словно душу пальцем тронет. И душа в ответ застонет, скажет: встань, иди. Я король на скользком троне, на венчание посторонний. Смерть любовников в Вероне, боль в пустой груди. Звон монетки на ладони, дырка в стареньком бидоне. Дикий вепрь в Каледоне, в поле я один. Я один, уже не воин, истекаю волчьим воем. Было б нас хотя бы двое, Боже, пощади. Дай укрыться с головою, стать травою, стать молвою, палой желтою листвою, серебром сидим. Дай бестрепетной рукою горстку вечного покоя, запах вялого левкою кружева гордин. Блеск зарницы над рекою, будет тяжело, легко ли, все равно игла уколет, болью наградит. Обожжет, поднимет в полночь, обращая немощь в помощь. Путь ни сердцем, ни на ощупь не исповедим. Здесь ли где-то юный старый, в одиночку или стаей, снова жизнь перелистаю, раб и господин. Окунусь в огонь ристалища, расплещусь узорной сталью, осушу родник остальский строг и нелюдим. Кашель, боль, хрустят суставы, на пороге ждет усталость. Встань! Не встану. Встань! Не встану! Встань! Встаю! Иди!